переживайте, в Украине сейчас страшно. Руинская область, Друзенко Андрей. мы занимаемся правозащитной деятельностью уже достаточно долго. Всякое было на веку нашим, и людей из психушек понимали, против милиции боролись. Иногда просто заступались за кого-то, за того же самого чиновника, которого просто хотели скушать, чтобы другого поставить разное было. Сейчас занимаемся судьей, который одного человека сбил на спирце, что ему с рук на пешеходном переходе. Одного человека покалечил, потому что его попросили отъехать. Он монтировкой поломал ногу, сделал калекой. Сейчас забрал у вдовы квартиру. Семь раз поднимали на всеукраинском уровне освещали эту проблему в прессе, старней уже говорили, что это за вас mm -hmm. судят масштаб такой, ну ничего не помогает, уже Короче, в иллюстрационном Ну это хуже. Вот да, иллюстрационный комитет подали заявку, уже через неделю иллюстрационный комитет тоже говорит, что, что -то там какой-то регламент, прочее, прочее. Хочу сказать, что вот этот э, лозунг, что... Она разом нас богата, нас не подала. Если все области восстанут, если все области начнут поддерживать друг друга, обмениваться опытом, тогда у нас действительно будет результат. Такое пожелание от себя, для, в первую очередь, чтобы у нас была такая методика приема, чтобы того, кого принимали, за него кто-то ручался. И если человек как-то себя опорочил, чтобы тот, кто за него ручался, он тоже нес какую-то ответственность. Потому что сейчас у общества есть большой, большой, большая затребованность к доверию, в том числе и другим многим институтам таким общественным. Нет доверия. Если мы станем общественной организацией, в которой будет доверие, за нами люди пойдут, и мы многое сможем. Спасибо. Здравствуйте, Голбан Константин, Полтавская область.